Всем привет, друзья, с вами Тиграша. Обновление 2.3.0.0, хотя и не может считаться настолько же глобальным, как осеннее, все же вносит в игру значительные изменения и улучшения. Зимнее обновление названо «Раскрась свою деревню». Ключевым в обновлении является возможность рандомизировать жилые дома и рабочие здания через покраску стен и нанесение рисунков. Окрашивать можно только беленые стены и стены под штукатуркой. То есть стену нужно сначала отштукатурить, утеплить, и только потом можно будет нанести краску. Штукатурить теперь мы можем со старта игры. Для этого не нужно вкачивать специальный навык. Навык же штукатур теперь заменен на перк «Максимальная концентрация», которая позволяет не тратить выносливость в режиме инспектора. В дополнение к покраске мы можем на стены наносить рисунки. Второе важное добавление – общая вкладка экономики деревни. В этой вкладке будет отображаться суммарная деятельность деревни по периодам. За день, сезон, год, за всю игру. В этой вкладке мы можем отследить, сколько суммарно наши производства добывают, производят, тратят те или иные ресурсы и инструменты. Теперь не нужно сначала зайти в информацию шахты, чтобы сосчитать, сколько руды добывают шахтеры. Потом поскакать по 2-3 кузницам, чтобы подсчитать, сколько выплавляется слитков и сколько из этих слитков будет произведено инструмента. А высчитать, сколько этого инструмента будет израсходовано за день, та еще головная боль. Сейчас все эти сводки аккуратно собраны во вкладке экономики деревни. Можно эффективно рассчитать производственные цепочки без недостатка и переизбытка тех или иных материалов. Третье глобальное улучшение в этом обновлении – возможность подтягивать ресурсы с близлежащего склада для крафта и строительства. Радиус доступности склада зависит от его уровня. У каменного склада радиус 80 метров. Теперь не нужно набивать карманы всем необходимым, можно просто зайти в кузницу и скрафтить необходимое, если на складе у вас есть нужные ресурсы. Ручной крафт в круговом меню также подтягивает ресурсы из склада. Строительство в радиусе склада также подтягивает стройматериалы. Изменены пресеты строительства. Теперь мы можем не только поставив макет вручную изменять материал стен, но сразу выбрать макет дома из веток, бревен или камня. Возможность вручную менять материал стен и расположение модулей также остается доступным. Также в меню строительства мы сразу можем увидеть, какое количество материалов нам понадобится на постройку здания, а также увидеть, есть ли у нас эти ресурсы в достаточном количестве на складе. Предметы одного и того же типа, но разного состояния и свежести, теперь сворачиваются в отдельную вкладку. Стоимость предметов с разной прочностью и свежестью теперь отображается корректно. Раньше мы это могли увидеть только при продаже у продавца. В нашем инвентаре всегда показывалась полная стоимость. В животноводческих зданиях можно посмотреть расход корма в день на содержащихся животных. При обыске тел погибших врагов, сундуков и контейнеров с лутом добавлена кнопка «Забрать все одним кликом». Во вкладке «Потребление» добавлена возможность скрыть потребляемые предметы, которых у вас нет на складе. У одежды в характеристиках теперь указано количество слотов для красителя. На карте Oxbow добавлен мемориальный камень. Это добавление не влияет на игровой геймплей, но очень значимо для разработчика. Как пишут разработчики об этом в Discord. В прошлом году мы были разбиты горем, когда потеряли нашего товарища Матеуша Джадращика, которого некоторые из вас, возможно, знали как Малгармас. Наш талантливый 3D-художник-график был не только творческой силой, стоящей за тем, что вы видите в игре, но и дорогим другом. Его талант, преданность и страсть затронули все, над чем он работал, и его память продолжает жить в наших сердцах и мире, который мы построили вместе. Вы найдете мемориальный камень на карте Oxbow, тихом месте, способном отразить и запомнить невероятное влияние Матеуша, которое он оказал на нашу команду и на нашу игру. Мы будем вам благодарны, если вы поделитесь этим путешествием с нами и уделите время, чтобы по-своему почтить Матеуша. Светлая память, приятель, мы будем по тебе скучать. Обновление внесло несколько небольших изменений в продуктивности, набор опыта и технологий в разных производственных цепочках. Немного снижена температура в жаркие летние дни. Животные больше не должны совершать побеги через калитки. Колесо смены сезона теперь звучит по-разному в зависимости от сезона. Женщины, находящиеся в отпуске по уходу за ребенком, теперь не сидят безвылазно дома, они выходят на улицу и болтаются то там, то тут вместе с подрастающими детишками. Исправлены некоторые ошибки по квестам, сезонным событиям и наградам, которые были в предыдущей версии. К сожалению, баг с тем, что не начисляется репутация за убийство бандита, если он убит с одного удара, не исправлен, хотя разработчик клятвенно обещал, что в этом обновлении этот баг будет пойман и наказан.
Обновление в общем и целом порадовало и внесло в геймплей приятные моменты, но для меня лично есть и ложка дегтя в бочке меда. Я очень ждала не окраски стен, а возможности применять к стенам скины постройки из другого материала, например, на каменную кладку наложения бревенчатого сруба. Для меня это важно с экономической точки зрения, так как каменные дома имеют максимальный бонус к настроению, а следовательно к производительности жителей. В то время как иногда хочется построить деревню более ламповую, с деревянными срубами. Падение настроения в деревянном доме останавливает от такого шага. Ну что ж, пусть это будет самым большим разочарованием в моей жизни. В целом обновлением я довольна. На этом все. С вами была Тиграша. Всем пока.